З 7 липня у Слов'янську ведуться роботи із ліквідації наслідків бойових дій. До початку навчального року залишилось менше місяця, але роботи з відновлення інфраструктури шкіл продовжуються. На даний момент у місті пошкоджено 27 будівель, що знаходяться на балансі відділу освіти. Вісім з них мають серйозне пошкодження. Заявив начальник відділу освіти слов'янської міської ради Олександр Зубарів. Учебний процес почнеться 1 сентября. во всех школах города Славянска. Сейчас ходят какие-то нелепые слухи о закрытии тех или иных школ. Во-первых, всегда позиция отдела образования была то, что оптимизация – это не закрытие, это расширение и улучшение качества. То есть об оптимизации, как о закрытии, мы не ставили вопрос никогда, не стоит он и сейчас. Но на сегодняшний день решены практически все вопросы по городу Славянску, определены исполнители работ, кое где роботи уже движуться к завершенню. Великими темпами йде відновлення загальноосвітної школи номер 21 що знаходиться у багатостраждальному селищі Семенівка, на території якої знаходилася казарма та склад боєприпасів. На сьогоднішній день активно роботи ведуться по відновленню 21-ї школи. Напомню, це школа на Семеновці, яка пострадала не тільки від обстрілів, але й, скажімо так, там. Е В период боевых действий вооруженные люди э, использовали ее как казарму, склад боеприпасов и так далее. Повреждения не только по но и внутри. Э, наша глубочайшая благодарность э, правлению Ощадбанка Украины, генеральному директору, правлению, которое взяли под свою опеку эту школу. Ремонтные работы там уже по кровле завершаются. Более того, всем известно, что в Семеновке... Здание детского сада, которое располагалось в жилом здании, оно фактически не подлежит восстановлению, то есть оно сгорело полностью. Наши друзья из Ощадбанка делают в помещении 21-й школы две группы детского сада. Таким образом, 21-я школа – это теперь не просто школа, это навчально-выховный комплекс с двумя группами детского сада, которые, одна из которых ясельная, вторая разновозрастная. Делают и пищеблок, и отдельную площадку, и все для того, чтобы полноценно функционировал детский сад в этой части Семеновки. Поэтому в Семеновке будет и школа, будет и детский сад, и все будет у нас нормально. 8 червня вид обстрелу постраждала школа номер 15, что находится у центральной части міста. Шість пожежних машин гасили полум'я. Рятувати заклад освіти перешкоджала відсутність зв'язку. У криваву трійцю, як називають її місцеві жителі, палало все місто. Вибито 44 вікна та пошкоджено 2000 тисячі квадратних метрів покрівля. 8 іюня так. Всі чекали празника, і люди не чекали, що в цей день будуть бомбити город. Тому багато виходили на вулиці. Гуляли дети, и в этот день началась, скажем, бомбежка такой, такой силы, что все начали прятаться, и кто куда мог, все убегали. Первый, вначале попала бомба в соседний дом пятиэтажки на пятом этаже прямо в квартиру. И поэтому, когда над школой появился дымок, сразу этого не заметили. Потому что вот взрывы происходили одновременно. Одна бомба попала в пятиэтажку, другая возле санстанции, пятиэтажный дом напротив музыкальной школы. И в то же самое время в школу нашу тоже попало несколько бомб. Одна из них попала на кровлю актового зала, а вторая вблизи, вот непосредственно вблизи нашей школы. И когда появился дымок, уже было, собственно, поздно тушить пожар своими силами. Стали звонить во все инстанции. Мобильная связь не работала. Они позвонили в исполком, побежали в исполком, они побежали, ну там полченцы находились в это время. Стали звонить директору, директор в это время была далеко от Славянска. И только вот Наталья Александровна уже из Артемовска звонила э, работникам Горано, отдела образования, и они нашли тех, кто нам помог вызвать э, пожарных. Пожар одновременно тушили шесть машин потому что уже к этому времени пожар был масштабный. Внутри актового зала сгорело буквально все. Накануне этого дня, перед выпускными и последним звонком, нужно сказать, что уже эти боевые действия, скажем так, уже они были в Славянске, но мы все-таки рассчитывали на то, что последний звонок и выпускные мы для учеников обеспечим. Тем более, что у нас в этом году выпускались два 11 класса и один из 11 классов, ну такие редко бывают. Пять медалистов, дети очень хорошо учились, у них были планы большие, все собирались куда-то поступать, и мы рассчитывали на то, что мы для них все-таки этот выпускной проведем. Поэтому мы в срочном порядке сделали красивый ремонт актового зала. Мы сделали за сколько лет, вот, сумели собрать средства для того, чтобы отремонтировать стены, сделать красивый занавес. Но не суждено было состояться ни последнему звонку, ни выпускным вечерам. Это единственный город в Украине, который вот с дней Великой Отечественной был лишен такого праздника. С потолка свисали вот эти вот э, обрывки потолка. С ни единого окна, восемь окон новых мы поставили пластиковых, все окна выбиты вместе с рамами, занавес, вот как на смех висел один только занавес. И только вот эти вот украшения, которые были на нем, они упали и лежали на сцене. Везде стекла, стояла пианино в углу, все в этих осколках. Но это полное было разрушение, все в копоте, дверь взломанная, ну, лежали вот эти уже результаты тушения. Там вода, пена, вот это вот все, грязь. В это время связь в городе совершенно отсутствовала. Нельзя было даже позвонить по городскому телефону. Мобильной связи не было. Это хорошо, что наша школа находится в центре, и все инстанции, куда можно обратиться, находятся рядом. Тем не менее, вот обратиться некому было в это время. Просто мы не знали, к кому можно за помощью обратиться. Я представила себе, что сюда могут непрошенные гости войти в школу, а у нас есть и компьютерный класс, но ну, есть в школе то, что можно взять. Я была в отчаянии, потому что работники на это время находились все в отпуске. И оказалось так, что в городе в это время была я одна. Но вы смогли как-то построить дежурство? Совершенно правильно. Я обратилась в отдел образования, там была Рускова, вот э, за хозяйственной частью адв... э, инспектор по хозяйственной части она мне подсказала, что нужно делать. Я обратилась в райотдел, они организовали нам дежурство возле школы, был патруль, и благодаря этому в школу никто не проник. Значную роль у поверныне до звичайного жития, ведь играет психологический фактор ученик та батькив. Ну самая основная трудность это, скажем, чисто психологическая. Те люди, которые возвращаются сейчас в Славянск, естественно, они, ну, я бы не назвал это депрессией, но это довольно-таки специфическое состояние. Основная трудность — это изменение сознания, это сознание человека, который был, в городе в период военных действий, который пострадал от войны. Естественно, нужен определенный процесс реабилитации и входа в это нормальное русло, перехода на нормальные мирные рельсы. Страшно вспоминать все то, что пережили наши детки. Страшно было покидать этот город, страшно было покидать все те места, к которым дети привыкли, да и мы взрослые. И где бы доля нас разбросала по разным городам, и все, естественно, мы переживали, и все думали только лишь об одном – как, как можно быстрее этот ужас закончился бы. И мы надеялись, все время надеялись на то, что мы благополучно вернемся в родные места, в родные наши города, в родные школы, которые дети так любят. И мы надеемся на то, что действительно наши детки вернутся и приступят к занятиям с 1 сентября. Ужас увиденного. Невозможно передать словами, потому что дети все это тоже переживали очень сильно, потому что школу они свою очень-очень любят. И мы очень рады, что мы вернулись, и мы надеемся, что все у нас 1 сентября будет благополучно. Готовы работать? Да, конечно, готовы. Мы с нетерпением ждем наших детей, и мы надеемся, и мы думаем, что все будет хорошо. Незважаючи на численные пошкоджения, школа будет готова принять учеников уже 1 вересня полностью повністю не будівлі 15 школа, в которую попал снаряд, один из первых. Там были серьезные разрушения кровли, актового зала, плит-перекрытия и так далее когда вы мне звонили, договаривались об интервью, мы как раз на этом объекте были. Строители обещают закончить его в пятницу, в субботу. То есть завтра, послезавтра полностью все повреждения там восстановлены. Есть чисто технические моменты, как всегда идет подготовка к новому учебному году, как всегда косметические ремонты. Педагогический коллектив, несмотря на все трудности, ждет на своих учеников. Уже сейчас у людей горят глаза, они готовы приступить к новому учебному году. Настроение улучшается с каждым днем. Они видят, что и городские власти, и руководство государства, они делают все для того, чтобы максимально облегчить процесс адаптации, максимально восстановить то, что было разрушено, ну и побыстрее перевести, скажем так, город Славянск на нормальные мирные рельсы, вернуть их к мирной жизни было очень много ожиданий. Несмотря на те активные военные события, которые происходили в городе, у людей есть свой мир. Мир этот заключается дом, школа, семья. И никто не хочет его разрушать. И когда один из этих составных оказался разрушенным, было очень горько и обидно. И все люди ко мне обращались, когда? Когда наша школа начнет работать, когда она восстановится, и когда у нас появились друзья в виде Ткаченко Юрия Олеговича, губернатора Черкасской области. Вы знаете, я почувствовала, что наш ангел-хранитель не дремлет. Рука помощи была от города Черкас протянута 15-й школе и начались восстановительные работы. Даже сейчас, в начало августа, зайдя в школу, вы увидите, что следов от активных военных действий не осталось. Наша школа становится еще лучше, еще красивее. Мы 1 сентября, как ни в чем не бывало, встанем перед классом, и все горькие воспоминания останутся позади. У нас впереди жизнь, и эту жизнь мы поведем с новыми мечтами, с новыми надеждами и, соответственно, с новыми победами. Допомога славянским школам надходила из усих куточков Украины. Половина Украины, профильное министерство и ведомство сейчас не на словах, а на деле демонстрируют тезис о а единстве нашей страны, поскольку здесь люди и из Одессы, и из Николаева. И вот из Александрии ваш коллега, он привез, скажем так, представители администрации, это Кировоградская область. Сейчас в данный момент ведутся переговоры, и они готовы нам оказать помощь. Очень помогают люди из Львова, из Драгобыча. Действительно специалисты и, и военные, и, и волонтеры. Помогают как, скажем так, гуманитарной помощью, так и своей работой здесь, на территории города Славянска и Славянского района. Начальник відділу освіти не залишив без уваги тех, кто на протяжении усього часу продолжал сумл ⁇ дно выполнять свои обязанности. Хотелось бы закончить благодарностью своим коллегам, коллегам-педагогам, воспитателям, помощникам воспитателей, учителям, директорам, администрации, младшему обслуживающему персоналу, рабочим по обслуживанию, сторожам, всем тем, благодаря кому, во-первых, мы отработали учебный год. И более полутора тысяч выпускников 9 и 11 классов сейчас благодаря нашей с вами работе имеют возможность поступить в высшее учебное заведение либо продолжить свое обучение в средних. Мы не сорвали ни в коем случае ни на один день график. Вот. Нам не нужно сейчас в сентябре садиться за парты и догонять по месяцу, по два мы пойдем по обычной, нормальной программе, единственное, что немножко ее адаптируем под создавшиеся условия.